Вітаю молодь нашого міста! Налаштовуйтесь на позитивну хвилю та готуйте споживати найцікавішу інформацію. В ефірі програма Молодіжний Портал. І я Катерина Трегуб. Дякую, що ви з нами. Це правильний вибір. Дайджест випуску цікавий сюжет. Найулюбленіший молодіжний одяг. Джинси. Дізнаємось разом про різноманітні факти. Веселе знайомство. Найтитулованіші кавенщики Харкова. Молодіжний арт. Насолоджуйтесь творчістю кращих музичних виконавців. Все це у програмі Молодіжний портал. Одяг, що обожнює молодь усього світу. Джинси це дуже зручно, яскраво та завжди модно. Дізнаємось разом цікаві факти про універсальний та найпопулярніший серед молоді одяг. Всесвітній джинсовий бум цікава тема. У шафі майже кожної молодої людини точно знайдеться пара джинсів. Ще пак це зручний, практичний повсякденний одяг. Джинсові вироби шиють із двох видів тканини. Одна з них має назву джин бавовняний матеріал із діагональним переплетінням ниток. Це більш економний варіант. Справжні джинси виготовляють із славетної денім – тканини цупкішою, якіснішою, дорожчої. Її основа темно-синього кольору, а ворс відбілений. Найчастіше споживачі віддають перевагу саме цій тканині. Одна з останніх розробок текстильників джинсова тканина, що містить лайкру. Завдяки їй з'явилися джинси стрейч. Чи знаєте ви, що джинси мають цікаву історію? Перший досвід молодого кравця Лівай Строса круто змінив його життя. І всю світову моду в цілому все почалось з виконання простого замовлення для одного шукача золота. Пошив зручних і практичних штанів для роботи. Майстер обрав цупку тканину, яку зазвичай використовували лише для технічних виробів, як, наприклад, намети і чохли. Матеріал для джинсів виробляли у Франції, а саму тканину продавали в Італії. Відправляючи партії товару, на упаковці позначали назву італійського порту Генуя англійською. ж Це звучить як джинс. Саме так почали називати тканину, а згодом і пошиті з неї вироби. Отже, завдяки старанням Лівайстроса в 1850 році з'явились перші джинси. А ось для того, аби на джинсах заблищали металеві заклепки, знадобилося ще 20 років. Сталося це ось як один золотошукач поскаржився на те, що кишені дуже швидко рвуться, не витримуючи важких інструментів. Інший кравець на ім'я Джейкоб Дейвіс придумав спосіб зміцнення кишень за допомогою заклепок від кінської збруї. 20 травня 1873 року Лівай Строс і Джейкоб Дейвіс отримали патент на штани із тканини денім із металевими гудзиками і заклепками на кишенях. Таким чином утворився легендарний тандем оригінальні джинси Лівайс. З 1890 року на джинсах почали ставити номер партії. Першим був 501. Тобто саме тоді з'явилися відомі на весь світ джинси Levi's 501. Незабаром розпочався справжній джинсовий бум. Увесь світ буквально закохався у цей зручний і практичний одяг. Справжній переворот у джинсовій моді стався в 60-ті роки ХХ століття. Тоді модельєри почали шити з Деніму не тільки штани, але й плащі, сорочки, спідниці, кепки, куртки і навіть взуття. Приблизно тоді ж на джинси звернули свою пильну увагу хіпі, будучи цінителями зручності та краси, вони почали прикрашати свій одяг з Деніму стразами, вишивками, бісером та нашивками. Їх ідеї не залишилися непоміченими, і незабаром самі виробники джинсів стали таким же чином прикрашати свою продукцію. А в кінці 60-х дизайнер Луї Феро представив на подіумі свої джинси, повністю розшиті стразами. Отже, з робочого джинса перетворились на красивий, стильний та модний одяг. Тож модельєри отримали нове поле для реалізації своїх творчих можливостей. І тепер фантазія кутюр'є просто безмежна. Особливо полюбляють джинси молоді люди, адже це демократичний, зручний і красивий одяг. Здавалось би, непримітний винахід молодого кравця назавжди увійшов у молодіжну моду. Настав час студійної частини програми Молодіжний портал. Сьогодні у нас у гостях веселі та кмітливі. Найтитулованіша команда гри у КВК міста Харкова під назвою Любімий город вітаю вас у нашій студії. Сергію представляйте свою візитку. Розкажіть про свою команду. А, команда КВН Любімий город створена вже, мабуть, Ну, более четырех лет назад. 3-4 года. Да, три-четыре года она уже существует. И уже на протяжении вот этого промежутка времени мы а, занимаем... Ну, как вы уже сказали, мы да, являемся самой титулованной командой КВН в городе Харькове. А, молодежная лига КВН, мы занимаем призовые места постоянно. Кубки, различные кубки, которые мы заработали, они у нас в одной комнатке собраны. Также есть Лобожанская лига КВМ, там, где мы уже на протяжении трех лет да, три года мы уже там играем. Два сезона мы играли, да, и вот это в этом году третий, третий сезон, сезон, начинается. Да. То есть вы команда молодая, но уже досвидшена, это так? да, мы еще как бы путешествуем по восточной Украине, нас приглашают в разные города, Сумы, Донецк, Луганск. Вот, также занимаем призовые места там. Вот, выиграли в 2011 году на Кубок Национальной Лиги КВН в городе Донецке. Вот, и планируем вот сейчас, 28 марта, поехать в Луганск, да, Северо-Восточная Лига, да? Восточный, Восточный, Уганск, лига. Да, Восточная Украинская Лига. Мы решили собрать вот такую хорошую авторскую группу и актерский состав, соответственно. И вот сейчас мы здесь находимся и играем на хорошем уровне. Ваша команда также выделяется тем, что вы, каждый из вас, э, авторами своих жертв. То есть вы не обратитесь к другим авторам, а пишете самостоятельно, Дима? Вот так вот. Okay. Мы пишем, пишем самостоятельно, мы не прибегаем к помощи никаких авторов извне. То есть у нас каждый человек является и автором, и актером. Кроме того, ну, мы помогаем и другим командам. То есть не нам помогают, нам а мы, мы помогаем, помогаем другим. Да. Например, у нас в университете там устраивает каждый сентябрь кубок молодых команд первокурсников, и вот распределяли в этом году вот у Миши была yeah. своя команда, там у Виталика вот мы помогали как бы им ну, познать азы КВН, а что это. В такое, плане тренировок выступали. Да, да так, Плюс существует да. так называемая школьная. Харьковская школьная лига в КВН, в которой мы тоже как бы имеем небольшое отношение, мы тоже работаем со школьными командами пишем этим командам, помогаем им ставиться, потом со временем, возможно, некоторые ребята начинают уже сами что-то понимать и сами начинают писать. Но то есть труд... вы взрослые, это уже выступаете в качестве наставников. Да. Вот, да, да, да. Виталий, как вам удается обойти столько команд, участников и достигать успехов, достигать перемог? Ну, лично тебе. А, лично мне. Ну, я что до вашей команды взагалі? Я принимал участие во многих командах, но эта команда является самой серьезной командой, а благодаря предыдущим командам я набирался опыта. В принципе, все кавенчики так делают. Они изначально набираются опыта в каких-то одних командах. Даже есть команды высшей лиги, которые играли сначала как бы в одной, потом в другой, в третьей, в четвертой, доходили до определенного уровня, а потом они становились настоящими профессионалами. Я надеюсь, что эта команда как бы будет последней моей командой. И я надеюсь, что с этой командой я дойду до высокого уровня. Ну, по крайней мере, мы все в это верим и идем к этому. Цель направлена, так сказать. Чае у вашей команды, по какая-то своя фишка. Фишка? Прическа, Серега. На самом деле, фишка нашей команды, это, ну как, мы сами заявляем в начале каждого выступления, мы самые симпатичные парни города Харькова. И девушка. И девушка, да, которая стоит рядом с нами. Тоже не страшненькая. Довольно-таки, да, не страшненькая, Вот мы заявляем это и шутим в этом направлении. То есть про то, какие ему симпатичные, там разные ситуации, разные казусы, у каждого свой образ. Вот мы, например, с Андреем, у нас ä, образ, ну, как, симпатичных Дуркова. парней, но немножечко Дурачко. э, с дру, Дурочку, с другой, да. дурачков, с другой фазы. да. Сережа, он мачо, Миша, Миша, псевдомачо, как бы, вроде... Он То меня... есть он, он учит знакомиться а, с девушками, но у него не получается. Ну. А, а у меня это наоборот получается, хотя я ничего не стараюсь, ничего не делаю. Да. Есть вот вот Дмитрий как бы это наставник mm. команды, он как бы стоит в центре и говорит, что так нельзя делать, так нельзя делать. Вы правильный да, хлопать. Да. Правильний художник. Так, і грубі я. Всі бояться, да, так. Хамовіт і сімпатюля. Це <рес> підставляє. <Симпатюля. рес> <Симпатюля. рес> я гадаю, що всім дівчатам цікаво, а, такі образи це ваші а, реальні я? Чи все ж таки вигадані? На сині ми повністю міняємося. Да, скажем так, мы определенное время играли, просто вот у нас не было вот такого ярко выраженного стиля, да, сейчас у нас появился ярко выраженный стиль, появились четкие образы, которые как бы олицетворяют каждого человека. Эти образы мы очень долго искали. И, скажем так, в поиске этого образа как-то помогала, в принципе, действительная сущность человека. Ваша команда брала участь у международном фестивале КВК. Якова. А, ну расскажите, вы были в месте Сочи, на вас смотрел Александр Масляков, известный uh -huh. и другие известные э, постати у КВК. расповедает делиться эмоциями. Ну, это не это, и это не передать словами, действительно, для того чтобы понять, что такое Сочинский фестиваль, на нем нужно побывать. Это две недели: две недели ты проводишь с людьми, единомышленниками. Тысяч Собирается да, 5000 человек в одном здании, где все действительно думают только об одном. Думают о КВН, ну не только о КВН, да, но в эту, в эту степень. Вот они думают и все, только об этом. Я еще по поводу еды думал. Ну, Дима, да, Дима всегда по поводу еды думает. А, действительно, это незабываемо. Почему? Потому что в Сочи ты знакомишься с людьми а не только с Украины. Там есть Россия. Ну, все СНГ. Да, СНГ. Просто... команды из Израиля приезжают. Да, да. Верит, из ну, это тебе Германия, видишь, Верит. Спасибо. Вот. То есть, действительно, эти две недели это незабываемо. Ну, вот. Вам удалось выделиться, показать себя, проявить да, себя. Да. А, вот этот состав уже нам как бы показался Сергеем самым мощным работоспособным, и работоспособным, мы решили, что уже команда как бы... Пора. Пора, да. Команда уже может ехать в город Сочи, дабы показать какой-то уровень. Мы приехали в Сочи, первый раз для нас все было вообще в диковинку. Мы ходили с открытыми глазами. Тут, ну, в... в январе месяце да. пальмы растут. Плюс, да. 15. Плюс 15. И градусов. первый же раз, когда мы приехали, мы очень хорошо выступили. Мы, скажем так... Заявили о себе. Заявили о себе. То есть Каждый год туда приезжают команды, и есть команды, которые по 10 лет подряд туда приезжают, и их уже там знают. Но мы приехали туда первый раз, и в первый раз же мы очень хорошо выступили, мы э, очень хорошо себе заявили. В зале, э, полный зал, сидит КВНщиков. И КВНовский зал гораздо сложнее удивить, чем обычный зал, потому что э, зал просто обычных людей, которые смотрят «Юмор». Они пришли что проще взгляд. все воспринимают. Да. А квнчики они уже как-то воспринимают все. А вот так бы я сделал. О, вот тут интересная придумка, вот тут интересная находка. А, если а, к... а, а иногда да, иногда вот ты показываешь номер, они сидят и добивают, ну да, дописывают. Если если квновский зал воспринял твое творчество, то это уже значит о том, что говорит о том, что действительно ты чего-то стоишь, и твоя команда на что-то способна. так также в первом ряду сидят редакторский состав, творческого творческого телевизионного объединения Амик. И они уже достаточно опытные, серьезные люди, осматривают команду. И как бы я могу сказать 100%, что после нашего выступления редактора нами заинтересовались. Там очень много аспектов по поводу того, как дальше будет происходить развитие команды после Сочинского фестиваля. Но однозначно мы себя очень хорошо показали, выступили достойно. И вот в этом году опять же мы приехали и выступили тоже очень на уровне. И вот сейчас в этом сезоне после Сочи идем в Слобожанскую лию. Я уточнюю, що ви нещодавно побували на цьому фестивалі, тому Не. ваша команда в очікуванні якихось запрошень або ж пропозицій. Сергію, ви як лідер, <пух> відчуваєте певну відповідальність за свою команду?